Сейчас мы заехали в Словакию. Вот через Дуна переехали. Получается через мост и заехали в Словакию. Все, мы в Словакии. Из Венгрии выехали. Вот. Так что будем еще в Словакии. Немножко. Чем ехали мы э, из Будапешта в Вену. и По дороге остановились в Братиславе. Казалось, что мы через Братиславу едем. вот, Заехали в город на буквально час и поедем дальше вот э, дворец здесь скорби нера стоят эти ребята у них пост получается на посту стоят я не хочу их особо снимать потому что это не сильно красиво мне кажется как люди бывают издеваются но мы немножко совсем пройдемся и поедем дальше здесь по площади, смотрите, трамвай поехали прямо. Конечно, так опасно сделано. Если ты идешь и у тебя со слухом проблемы, то у тебя может быть проблема потом с ногами и со всем остальным. Потому что тебе может трамвай переехать здесь. Вот прямо так вот даже не видно, когда если не знаешь. Знаешь, мы сегодня, получается, были в Венгрии. Сейчас мы в Словакии И поедем в Австрию за один, за, один, за один день мы три страны посетили За один день три страны Такое было когда-то у тебя или нет? За один день три страны Венгрия, Словакия и сейчас в Австрию поедем Это по-своему прикольно Но дело в том, что э, Будапешт э, Братислава между Будупештом и Братиславой километров 60, наверное, 70 расстояние, может 100. А между Братиславой и Веной там около 40, по-моему. Видишь, как красиво здесь, да? Довидься, тут заложки людины 11-го столичия. Зайчик, не, не переживай, вот скелет человека, скелет людины 11-го столетия. понимаешь, дочь? Вот, это мы зашли в храм в Братиславе, католический храм, очень такой прикольный. Папа, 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 а. почему мы сюда планируем? Может, настраивают пока. Видишь? Да. В это место мы приезжали, когда приехали в Братиславу. А вот этот столб, как называется. называть? Называйте. Чумной столб Святой Троицы. Чумный столб Святой Троицы. А ря ряд рядышком... Вот короче такая типа галерея картинная. А тут э, школу видите. Вот. вот аллея и там. Вот а аллея, она, а вот старого города. Старого. старого города. Ну, я окей. Идем по такой аллейке. Здесь кафурики, такие фонтанчики. Вот. И площадочка с украинскими флажками. Наша видно ненькая Украина. яку ми дуже кохаємо, і любимо у центрі Братислави. Так от шанують наших у всьому світі, у Європі. Відіб'ємо ворога цього, клятого кацапнюцю виганемо і буде у нас найкраще серед усіх в Європі. Я в цьому дуже впевнений. Так? Да? Вот такие фонтанчики красивые. И, и, да. и там э, музыка играет. Здесь музыка. И Здесь писвисковые там выступают. А тут королева. Я, батюсек, королева Великобритании, Англии. Елизавета. А это, что? это королева. Королева Англии. Луся полезла в бассейн, как всегда. Короче, вот старая площадь в Братиславе. Вот так она выглядит. Я, может, где не снимаю, но Чесно кажучи, дуже старший і коли йде в Україні війна. Коли в Україні йде війна, то не до цього, чесно кажучи. І так знімаю. Не дуже цього хочу. У мене є місія, про яку не можу казати. Братислава в принципе это центральная площадь сам центр города так выглядит очень комфортно и уютно видишь? шахтер шахтер где сфоткаешь? Трошки дальше. Вышла на такую улицу. А все очень похоже, конечно, еще зрели, вот и там с разными местами Европы. Кажется, говорят, Австро-Угорщина. Она очень-очень похожа. Давай, вы я сниму. Давай, давай, беги. Только не стой там. Зашли в туннельчик. В цьому туннелі трошки де... роблять реставрацію. Далее бачимо мы улочки такие. Також дома реставрації підлягає. Тут якийсь бар. Будемо орка орківським флажком Оркастана. Орко. Цей бар ми не рекомендуємо. Далее мы идем уже до машины и будем уезжать на відень. Тут у нас такие дворики. Да, дворики. Сердечки. Сердечки. А это не українські. Ось, по... повесь, пожалуйста.